Да почему мой ПК издает звук турбины самолета в играх? Что ж, тебе не повезло. Это называется свист дросселей. Свистеть дросселя могут так и у видюхи, так и у материнки, так и у блока питания. Звучит он благодаря катушке, через которую идет ток. Внутри начинает вибрировать металл, и из-за этого у нас в ушах и играет вот эта вот симфония. Хорошая новость в том, что это никак не влияет на производительность твоего ПК. А вот плохая состоит в том, что универсального решения этой проблемы нет. А вот уменьшить их проявление можно. Либо ставя FPS лимит в играх, либо сделать Underworld видеокарты, а можно и то и другое. Напиши в комментариях, свистят дроссели ли у тебя.